С вами Никочка Шоу. И сегодня мы будем снимать йога челлендж животные. И подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Знаете почему? Потому что мы, знаете, почему сделаем йогу с животными? Потому что мы сами животные. Вот это наш секрет. И подпишись на канал и поставь лайк, если хочешь стать сам единорогом, животным каким-то. Ну что, а мы начинаем. Ну что, первая наша поза. Вот такая. Ножки. Какая? Нет, вот это. Так, тут нам мне надо встать и поднять ручку и ножку. Какая лапочка. И хвостик поднять. Хвостик. А, противоположную руку. И ногу. Давай. Я крокодил, Нет, крокожу. не так. И буду Не той ногой. Нет. Да, ты да. Крокодил, крокожу и буду крокодить. Я не могу встать. А, всё, я Чуть-чуть. встала. Чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Ты видишь, какая у него рука? Рука другая, противоположная ноге. То есть нога... Вот это? Да. Вот это... Нет. Ты не ту руку подняла. Вот это, ну, Боже, как ты шлепнула. Я же испугалась. больно, так и было. Нечаянно. Вот эту вот ногу и вот эту вот Ну, руку. посмотри внимательно. У него правая нога и правая рука у него поднята. Поднята. Понимаешь? Поднята. На правой ноге... Не, ножка в другую сторону. Ножка в другую сторону. Ты видишь, он спинка как бы к нам попой. Попа к нам, а лицо тоже к нам. Как-то он так перевернулся. Не, я делаю так. Ну давай. Давай. Еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Все. Ну все. Так, Ну, следующая переключай. наша позика. О, это я не туда переключу. Туда? Березка. Это березка. Ну что, покажи березку. Я говорю. Оп, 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 ровно ножки, ровно. А, он вот так вот. Ровно ножки. Осторожно. Это сзади экран компьютера. Вот. Ну, выровняйся. Еще. То, что только лопатки были. А ручками попу не умеешь подпирать? Так, посмотри, как у него руки. Так ты подопри, а потом отпусти, не? Не получится так? И ножки вверх, ножки вверх. Ай. Забыла вообще. Давай. О, молодец, получилось! Молодец! Молодец! Класс! О, смотрите, я как черепашка ниндзя. Эй, бу-бу. Так, следующая наша поза. Это легко. Так, ты запомнила? Нет. Нет. Да, не, да. Так. И вот так вот. Это что, он собрался в туалет? Вот так как-то все. Все, что-то слабенько, что легкие позы. О, да. О, нет, то есть. Смотри, ты ножки типа поднимаешь, ручками отталкиваешься. Можешь так сделать? Это невозможно. Я только на секунду могу. На минутку. На. Давай. Нет, ты должна сесть сначала на попу. Типа на шпагат, на поперечную. О, а теперь ручками отталкиваться ты должна от пола. Не получится. О, получилось почти. Почти, молодец. Получилось, нет? Нет, надо вот так вот. У нас же все на акробатике. Что? Вот так вот надо. Да, ну давай, ты как жабка. Ты сейчас как жабка. Сейчас. Вышла на минутку. Еще надо ножки расправить. Ну, ты ударишься ножкой в батарею, мне кажется. Не могу. Ты
тебя получилось до этого. По-другому надо сесть на попу. Я тебе говорю, на попу сядь и руками оттолкнись Нет, я и была попробуй. на этом. Подожди, попробуй оторвать попу от земли. Вот так, да, да. Мои ноги прикасаются. Ну, почти, почти. Давай, давай. О. Да, всё. Ай, ножки болят. Ну что, а на этом все. Всем пока. До следующих встреч. Я вас очень люблю. Не забывайте про Инстаграм, ТикТок, лайк, Закаркалась. лайк, Отдышись. подписку и мои видео на YouTube. У тебя Я вас всех люблю. прическа испортилась. Челочка. У меня волосы отпали. Пока.